Кашель более 3 недель– это уже не просто простуда. В некоторых случаях он может сигнализировать о более серьезных проблемах. Поэтому разберем 5 основных причин затяжного кашля. Затянувшиеся инфекции, например, бронхит, пневмония или даже коклюш, могут вызывать продолжительный кашель. Если он сопровождается слабостью, температурой или мокротой, пора к врачу. При рефлюксе содержимое желудка может попадать в просвет гортани и глотки, тем самым раздражая горло и вызывая кашель, особенно ночью. Дополнительным ярким симптомом заболевания бывает изжога. Различные аллергены могут вызывать кашель, одышку и свисты, усиливающиеся ночью или после физической нагрузки. Кашель с мокротой, ночная потливость и слабость могут быть признаками туберкулеза. Если симптомы не проходят, срочно проверьтесь. Долго не проходящий кашель, особенно с примесью крови, один из первых признаков рака легких. В группе риска курильщики и люди старше 40 лет. Если кашель не проходит, не списывайте все на простуду. Лучше сходите к врачу и проверьте свое здоровье.